Мария Гавриловна была воспитана на французских романах и, следственно, была влюблена. Предмет, избранный ею, был бедный армейский прапорщик, находившийся тогда в отпуску в своей деревне. Само по себе разумеется, что он пылал страстью к Марии Гавриловне. Родители, заметя их взаимную склонность, запретили дочери и думать о нем. И принимали хуже худшего. Мы были в переписке и всякий раз виделись наедине. Клялись друг другу в вечной любви. Сетовали на судьбу и делали различные предположения. Я люблю вас. Я тоже люблю вас. Я пришел просить вас, Мария Гавриловна. Тише, Владимир. Дайте мне просто посмотреть на вас. Ну, позвольте сказать. Если мы друг без друга жить не можем, а воля жестоких родителей препятствует нашему благополучию, то нельзя ли нам обойтись без нее? Эта мысль весьма понравилась романтическому воображению Марии Гавриловны.